Сделайте как-нибудь, ведь так оставлять это некрасиво. Как же это надоело. Ладно, основание позволяет, будем городить что-нибудь. Отпиливаем куски фанеры. Слава богу, они были на адресе. Пропениваем. На микрошпильку прибиваем к напольному покрытию. Обильно запениваем, чтобы у нас было жесткое основание. Из остатка добора делаем такую заготовку и приклеиваем на акфикс. А сверху уже ставим доборы, и получается вот такая красота. А надежно это или нет, покажет только время.